Скажи мне, Юр, напомни, откуда ты сам? Я из Луганской области, из места Северодонецк. Сейчас он Северский Донецк переименовал трошка. Да? О, я даже этого не, не знал. Я думал, что оно так и, так и есть. Ну, окей. Скажи мне, каким чудом, не чудом тебя занесло в Мариуполь? Как ты попал туда? Я ж з 36-ї бригади, і ми постійно. Я з 16-го року там і тож було от АТО по початку, потім, як оно, ССО у нас називалось. Чи... І з 16-го року ми все время на ротації заходили туди. Це Широкіно, Водяне, Лебединське, Сопіно це наш периметр. аж... Аж забув, як назвав. Ну, почти до волновахи, можна так сказати. Ми держали позиції. До волновахи, я зрозумів тебя. Скажи мені, Юр, часто ли ти бував в самом Марі... Маріуполі? День через день. День через день. Яким ти запам'ятав це місто, Юр? Світучим, пахучим. Все було, все було яскраве. Все було. люди ходили, людей багато було. Все було, ну, все зелене, все, все, все ціле. Людей дуже багато було і 24.02.22, тому що ну я ж теж був там. Да, я пам'ятаю всі ці новини, що буде наступ, буде наступ, але ж, ну блін, камон, ніхто не думав, що він буде таким. да, що, ну, ну я от тобі чесно а, скажу, я думав, що це буде щось на кшталт 2014-го, да, ось щось, щось таке. А потім Бабах. І скажи мені яким ти запам'ятав день 24 лютого 22 року? У нас трошки раніше не почалось. У нас почалося ще з 19-го наші позиції, трошки вже гучніше почали обстрілювати. Конкретно, звісно, вже 24-го не поперли але все почалося раніше у нас. З 19-го вже не накидували і Артой побільше, і. и грады пролетали, ну таке всякое было. Зрозуміло. Я тебе я тобі скажу, нас дивляться даже... Навіть... С моего родного Донецка. Там есть люди адекватные. Ось вот пишет нам Андрей. Добрый вечер, привет с Донецка. Ну, и мне очень важно, чтобы дончане это тоже видели. Дончане как адекватные, так и не сильно. Чтобы вы это видели все, и чтобы вы усвоили каждое слово из того, что скажет Юра. Это потому что Юра, ну, видел такое, что, ну, честно, ну его нафиг такое видеть. Але ж, маємо, що маємо, маємо. Кстати, від... да, є. Я, я був у лікарні в обласній Донецьку, і, як ти кажеш, да там є адекватні люди. Якщо б не адекватні люди, я б, може і зараз би і не існував би. А Багато ми з тобою. А ми з тобою ще дійдемо до лікарні? Давай ти по хронології, а то ми зараз всіх запутаємо. Дивись ну ось твоя рідна Луганщина. Доброго вечора пише нам Єлена з Луганської області. З Дніпра пишуть доброго вечора. З Дніп з Дніпра. О, до речі, що до лікарні в Донецьку, ти був в Донецькій обласній травмат... травматології, да? Як оно там, центральна, обласна, чи ну саме да, така? Да, да. Дивись, ну, хто нам пише? Нам пише Олександр Юехі. Саня Саня Мариуполец, ему, когда оккупанты уже наступали на его район, ему пулей со смещенным центром тяжести выстрелили в ногу и практически ее отстрелили. И он тоже, его собирали по кусочкам в Донецкой областной травме. И он тоже рассказывал про то, что если бы не адекватные люди там, ему были вилы. Тому э, дещо, дещо ми. Ви, ви, ви тут навіть э, схожі, але ж давай до 24 лютого. 24 лютого э, почалося. Я понимаю так, что ви в 36-й были прямо там, где это все было. Роки на водяное, сопино это наш в основному периметр був. Ну, я в тот момент находился в Лебединском. Ну, там тоже так было. Ну не скучно, скажем так. Совсем, совсем, явно, да. Скажи мне, а в какой момент вы отошли в город и куда? Мы отошли как раз 24-го, потому что они уже серьезно поперли, они прорвали там со стороны волновахи, вот это гранитное, mm -hmm. и они начали нас окружать. Ну и мы 24-го уже отошли. Мы много позиций у нас были. Ну, потом мы оказались на Ильича уже в конечном результате. Мы помыкались, помыкались, то там, то там, и 26-го мы уже были на Ильича. Угу. Я понял. Скажи мне, а на Ильича как долго вы были, и что тебе больше всего запомнилось, запомнилось, ну, если так можно, да, из вот тех дней, пока вы были там? Поговорка друга, я тоже с ним был в плену. И он так говорит, так часто самолеты пролетают, ну, нас бомбить, что, говорит, он сам со Львова, говорит, у меня реже маршрутки приезжают на остановку, чем самолеты пролетали. Угу. Вот это самое, когда они фабами нас закидывали, это самое было, ну, жесть. Тут, тут это никак не забудешь. Слушай, ну ано, по факту, так і було на самом деле. Я напомню всім, що ми ось тобі теж пишуть Олександра Доброго. Див... Смотрите, сматрите, ми з работаем роб... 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 в прямому ефірі, і у мене, як і каждый раз, коли я про я я працюю з нашими бійцями в прямому етері. У мене є запитання до глядачів. Якщо ви дасте правильну відповідь, ви отримаєте приз. Який приз не, ск не скажу, але дуже непоганий. А, сьогодні питання таке: ми зараз підійдемо з Юрою до цієї теми. Але у мене питання до вас а, яка професія була у теперішньої дружини Юри, коли він з нею познайомився? Для того, щоб отримати приз, потрібно прокоментувати свою відповідь на youtube каналі Серце Азовсталі не на моєму. Тому якщо ви хочете, заходьте туди, коментуйте, і якщо ваша відповідь буде вірною, то ви отримаєте приз. Я вас знайду. Ось Юр ілі, ілій час, самольоти, фаби, ну так нас бомбили цілими днями. Цілими днями це, це якийсь жах був я. Памятаю, на початку еще и так якось аккуратненько, да, такие летали выше, думали может их ще чимось то можно сбыть. А потом понеслась. Они на самом деле один за одним, бомбы, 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 ракеты, вот эти вот, как они, нар, неуправляемые. С початку они низко летали, мы же сбили два летака. Угу. Особливо збили два літака, тому що і коли вони вже потім вище почали підніматися, тоді їх уже взяти неможливо. Не, не ну, може, може так, але я пам'ятаю, я бачив літак високо, а потім щось нижче, нижче, потім цей гул, ось це все, ну це жах дикий. ну Для нас, для ми, мирних да це був це був, це був прямо, прямо жах. Скажи мені, чи м м вдавалося тобі якось спілкуватися з мирними мешканцями, поки ти був у, мі у місті, так трапилось. Що, ні. Ні. ні? Я, я тільки саме, що важке, що я бачив, колись ми виїжджали на, ну, на, на пошук їжі. Угу. І ФАП фа прилетів, і там була дитина, і так вийшло, що я побачив дитину, і я перевраз, що таке. Ну От коли бачиш дорослу людину вбиту, як то Ну вже ти як привичний. А як коли бачиш розірвану дитину, ти заходиш в стопор? Згоден, згоден. Це факт. На жаль, це факт, і не знаю. Не знаю, як як це. Можна забути, на мій погляд, ніяк. Ну, тобто, я я теж там дуже багато бачив і, і хотів би навіть забути, але ж але ж ні. Скажи мені, коли це ви... Це ви а, що що це на все життя? вже по факту, да, по факту, да, і я дуже вірю, що хтось за це відповість. Скажи мені, коли ви покинули територію Ілліча Ну, вже коли ми зрозуміли, що вже все, БК нема, нічого нема, ми в оточенні, і ми першу спробу спробували ще 1 квітня, угу. ну, щось не зрослось. І у нас таких спроб було чуть ли не кожен день. Предпослідня спроба була у нас 11 квітня, з 11 на 12 квітня. Ми проривались на волноваху, нас там трошки, трошки розбомбили. Багато наших хлопців погибло з моєї роти. Ми повернулись назад. Потім з 12-го ми спробували, і так вийшло, що я при виході на розтяжку попався. Капець. І все. А, ти, по, ти потрапив на розтяжку, і пацани тебе, я розумію, так, що звідти витягували, так? Да? Мене ніхто не витягував, ми були вдвох, то що ну, огонь був настільки перекресний, міномети, артилерія, град. Група так розійшла, що ми остались вдвох, зайшли в здані. Я почав перевіряти другий етаж, він перший, ну, щоб якось зрозуміти, де ми, що ми, як якусь оборону. І я нарвався, воно було під утро темненько, я не побачив розтяжку, я на неї потрапив. І що було далі? Віні, він мені поміг поставити турнікет. Я кажу: ну він такий, ну ну дуже не дуже здоровий хлопчик. Кажу: ти йди, якщо там вийде, прийдете мене заберете. Не вийде, як получится. І це я 12 з утра, як попав на розтяжку, я пролежав аж до 13 квітня ну, півтора суток. Поранений, поки мене вже не знайшли орки самі дончани. Є Слух, там такий, є такий алім, він місний з Донецька. Він знайшов. Ну, якби не хочеться йому дякувати, ну. Но... Благодаря йому я залишився жив. Він сказав так, що я з Донецька, він з Сєвєродонецька, він там щось з мислями попутався, треба його виліковувати, ми йому допоможемо, беріть носіки, будемо його спасати. А взагалі його група хотіла розстріляти? Ну, а що за мною тягатися, я напівмертвий вже що? Що за мною? Ну, тобто, вони я... тебе, виходить, витягнули да, і повезли до Донецька, да? Ні, спочатку вони мене повезли в Македоновку, це на север, там недалеко, кілометру, може 5-10 від е, Маріуполя по Волновазькій трасі. Uh -huh. Я там ніч пролежав, вони мене перевезли у шпиталь у Володарське. Uh -huh. Я там без допомоги просто пролежав в палаті. Ми з двох теж хлопець був з 36-ї, він з батальйону. Ми пролежали там 4 дні. І на четвертий день нас погрузили, і отвезли до Донецька, якась там 15-та є така, чи клініка, чи больниця. Спочатку туди. Є 15-та, так, да, є, є. така. Вони зробили мені рентген, вийшов доктор, і він там, не скриваючи, каже, ми нічого не зробимо, ви його ілі везіть далі, лікуйте, або закапуйте, везіть. він так і сказав. Капець. Ну, я так знову склоняюсь на того. Алима, Донецкого, наверное, он за меня там что-то якось попросил. Не знаю, что, что там его торкнуло. Меня же отвезли в эту областную в Донецкую больницу. Угу. Это областная травма, которая в самом центре города. Артема 147, по-моему, или 126, что-то вот такое. Я не, помню, я не помню точно. да. Не ориентуюсь я в Донецке угу. вообще. Слушай, а скажи мне, я пожалуйста... Вам... Вот тебя да -да. При... привезли туда, да. А с кем ты там был? Ну, то есть, вот э, тебя привезли военнопленного, да. А с кем ты там э, лежал? Был хлопец еще с разведки самой э, с 36-й. Потом был, был один ТРОшник. Подвезли еще позже. Хлопца. Он э, в оркестре был у нас в 36-м. Они тоже в плен попали. Еще одного хлопца не помню, просто не помню. Ну, пять человек у нас было в палате. Кстати, ну, отношения, отношения 50 на 50 было. Mm -hmm. То, что за то, что мы говорили, есть адекватные, А есть такие, 6 часов утра приходит Мурло какое то тоже там раненое, только, ну, именно из Танецка, вот эти вот орки, вот, местные. Mm -hmm. И начинается в 6 часов утра гимн России, гимн ДНР маты, перематы, вот это унижение просто морально. нас физически нас не трогали, ну, ну час вот это слушаешь, вот этот понос, что они там тебе на, на уши грузят. Слушай, э, смотри, во-первых, что нам пишут, пишет Галина. Доброго вечера, строещины. Пише нам Оксана: Доброго вечора, Дніпро, вітаємо. Да. І пишуть нам ось саме той Саня, який теж був, був там обласна травма Артема 106. І, і спрашує тебе, Юр, на, на втором ти лежав, да? Ні, не на втором, я так думаю, ну так получилось з окна виглядувати, десь етаж четвертий, може бути. Uh -huh. как минимум, потому что ну высоковато было, никак не второй. Uh -huh. принято. скажи мне, ну они хотя бы пыт, они хотя бы пытались тебя там как-то как, ли, как лечить. я пони я понимаю так, что у тебя основная э, травма после растяжки э, при при пришлась на правую ногу, да? ну да, я нет, именно в, когда в областную попал, там они уже да, они как только меня провез, привезли привезли меня может в часов 10 вечера в 11 они мне уже отрезали ногу. Угу. Но до этого, 5 дней, просто когда меня привезли, у меня же ранение было ниже коленки. Угу. И уже пошла гангрена выше колена, пришлось резать ногу. То есть ну, 5 дней ни антибиотиков, ничего не было, просто меня там буцалика хотели. Сколько ты пролежал там в сумме? Я там пробыл до... 7 мая 22 -го года. Я попал туда, сейчас скажу, 17 апреля. В этой больнице, сколько я пролежал, получается, 13, 7, 20 дней. 20 дней я пролежал. Ничего не зажило, потому что там у них есть известный профессор. Ну, текучка ж идет, выписывать делайте с ним, что хотите, там забирать их, ну, потому что ну, у нас там было пол крыла, две палаты, вернее, лежало, пацану, ну, ну сколько нас там, 10 человек. То есть, ну я так считаю, может там или Бог или кто-то смиловался, что мы именно туда попали. Если куда-то в другое место нас бы уже закопали, все что там угодно, норм. На жаль, але так. Хто нас дивиться? Дивись на щоб ти розумів, що це не дарма все. Пожалуйста, Віталій пише, привіт, сум. Сумам зараз дуже важко тяжко, ребята. Ви там, пожалуйста, держитесь. Біда, біда. біда. Далі. Черкащина вітає. Добрий вечір, Черкащина. Через вас завжди летять шахеди. А, Черкашина то Чернігищина, Черни... але ж до вас теж Деньги. летят, да. тому, Но я тебе скажу, что то все ок. А вот Никополь, привет из Никополя. Вот там жесть, там полная жесть. Я там был весной, ну это просто капец. Они целыми днями лупят. Целыми днями лупят по Никополю. Дроны, FPV, арта. То есть постоянно, постоянная жесть это просто капец тоже жесть. Система выжина земли. Земле, а они то, какая. Они больше ничего не умеют. Просто жара, все земля, с Землей, с все. У них выбора нет. Слушай, они а просто... вот скажи, кстати, ты видел, что они творили с мирными жителями? Ты видел, как они утю... утюжили Марик, да, просто в тупую. Вот скажи мне, совет, если у тебя спросить для мирных жителей, при фронтовых территориях, которым уже, ну, рассказывают прямо, милые, любимые, родные, эваку эвакуйтесь, будь ласочка. А они... Чем швидше, чем, чем быстрее, тем это будет лучше. Да, может это ментально как-то не непривычно, выехать, тут я родился, я тут кормлюсь, а мое тут все. Ну... Но... Или остаться мертвым там в прифронтовой, или живым тут, или может, какую-то пользу, или хотя бы живым остаться. Конечно, выезжать. Это даже не обговаривается. Дякую тобі, потому что дуже багато людей не разумеют, коли я розповідаю им, да, что, блин, у вас есть самая важная возможность, вы ви можете выехать. Мы выехать не могли. Мы были заперты. Ну, все, а ты как этот самый. У вас есть шанс выпетлять. Виїжджайте. Ну, е, на жаль, але дуже багато людей е, не хочуть вчитися на, на чужих помилках. Ну, таке життя. Хто нас ще ну, дивиться? Це... Нас я, ще дивиться. Союз зробив своє дело. Харків да. нас теж дивиться, я бачу. Харків, далі, Запоріжжя. Бачиш. Так, як і як тут же пері... передають уже в чаті привіт Харкову. Все норм, все норм. Так, смотри, Юр, ты пробыл там до 17 мая, да? В больнице я пробыл до 7 мая. Угу. Потом меня перевезли в Еленовку. О. Слушай, а почему они решили тебя перевести в Еленовку? Тебе стало легче, тебе стало лучше или что? Да, ну, просто их же что же их там же колбасят, мест нету. Этот э, их профессор кричит: освобождайте места, тут своих надо лечить, а тут а -а -а. мы еще каких-то украинских бендерлогов лечим. Угу. То есть давай в любом состоянии, там ты живой, не живой, полумертвый, просто освободите и все. Это ну, он так прямо и сказал. Ну зачем они зачем они нам тут нужны? И тебя перевозят в Еленовку, да. А как ты? Ты вот без ноги, да. Они тебе дали или протез, или ну хотя бы что-то, или ничего не было. А нет, просто опять же, благодаря нормальным людям мне дали эти костыли, mm. подмышечные. Ну, хотя бы так, слушай. Хотя бы так. Да куда у меня, у меня у меня даже не зашита была нога. Капец. Вот нас тоже смотрит Полтавшина, Ведьма. Ведьма с Полтавшины, наши ведьмы сами матері, поэтому мы дуже на них тоже споди Нехай будет. Ты попадаешь в Еленовку. А сколько вас? Ну то есть в какую у вас камеру? Сколько вас там было? Как ты там был? И как долго ты там? Там не был? камера, там барак. И, как? Я могу только сориентировать. Ну, если кто-то был, там пацаны говорили, там какой-то 0,7 что-то. Ну, при входе справа самый первый. Там мы все были 300 все. Нас было там 60 человек лежало. Я, правда, уже попал не в тот период, когда пацаны еще лежали на полу. Они там месяц где-то лежали на полу, на голом. Потом им дали матрасы. Но нам, как трехсотым, выделили кровати. Ну, а матрасы, конечно, были. Мы просто спали на голых сетках. Ну тут там что подкинешь под, под бок, ну, то так и спали. Да, выясняем. Но с а. пыши, пыши нам Саня, который тоже был в был травме. Смотри, что он пишет. Он пишет, да, что в травме поток раненых денеров был очень большой. Ампу, ампутация и следующие. Там они не жалели и своих Донецких тоже. То есть, видимо, да, они на самом деле не справлялись. Очень много людей было, видишь, и наших, и не наших. Конечно, много. Ты что? Ну, они же там, если по сравнению там считать, на нашего одного их, их пять, там, семь приходилось, особенно в Мариуполе. Они шли. Это потом, когда нас уже окружили, они взяли, они там хотя бы приоделись, броники, там, хоть какое-то оружие от нас, чему-то, что-то там уже ж подобрали, то, что у нас там оставалось там. Угу. А так я они не... лезли на наши позиции, просто лезли, я не знаю, как муравьи. В этих касках 45-го года без бронежилетов с этими, ну, можно так сказать, с винтовками Мосина просто, просто закидывали нас трупами. Ну, как они и сейчас это делают. Причем, что страшно, я тебе скажу, то, что ну, для меня это жутко, они закидывали вот именно теми людьми, которым они промыли мозги с 14 по 22 год. Да? То есть это, это люди, которые шли на наш город, да, с твердой верой в то, что они идут нас освобождать. Вот как-то вот так у них жизнь была дикая, полная. Скажи, пожалуйста, сколько ты пробыл в Еленовке, Юр? Я пробыл там 4 дня. О, а что так мало? Не знаю, так они решили, нас потом перевязали глаза, связали руки, погрузили это, это было уже... 11 мая. В солнечный день, жара, в КАМАЗ нас как селедок загрузили всех трехсотых полностью до отказа. Там не пошевелиться, ничего не было. Я, у меня еще такая, не знаю, с детства у меня клаустрофобия. И когда сжатое пространство, и ну, ты сходишь просто с ума. И все на тебе. Тут без руки, тут без ноги, тут с животом, тут ну, все там же. И сутся, и срутся, и кровь льется, ну, ну что-то наподобие такого. и нас до вечера утром погрузили, до вечера нас привезли в Суходольск, это Луганская область, 36-я uh -huh. зона. Это километров 15-20 от, от российской границы. Uh -huh. У нас там было до 4 человек, где-то 400 uh -huh. последний момент был что-то 370. Чем-то. Я уже точно не буду. Ну, почти 400 человек. А там ты был э, сколько Юр? Я там пробыл с 11 мая. Первый раз нас повезли на обмен 22 июня. Что-то не срослось. Вернули. И потом через неделю 29 нас поменяли уже. Это, был, это было Запорожье, Васильков или Васильки Там есть такое Васильевка. Васильевка, да, была.